Чё? Ну-ка, ударь меня. Не. Ну, ударь. Я бью я тебя. Давай, да. Не снимай КП. Ну, пошли на кроликов, отходит, что куры мать. Курсу. Подожди, я метку беру. Я охотник. Все, метку на все. На опыта поднялась. Я пошел охотиться на крыс. Бью, хорошо. Третий уровень, Эй, погнали на то, куда копаемся, туда пошли. до людей, ну пошли. Опа. Даже на меня, она нам ничего не сделает, если она пистолет не заставит. С чего ты взял, что она нам ничего не сделает? О, пистолет на нее нет. И бьет меня, да, она? Да. Он очень много снимает. Давай, ты. Ты умеешь? Я не Глеб, я Глеб, помнишь? Хлеб, я А, Хлеб. ты хлеб, ладно. Я пошел лицо от Млоху. Ангелин, помогай, она очень сильно бьет. Бегу. Прибежал? Неси. Где собака? Где? Она тут. Где? Я не знаю. Вот она забагалась. Смотри, она бежит за мной. Куда? Она в доме. Она в этой Давай бить ее, бей. Вот она, видишь? Хавай. Хавай. Кира! Если я умру, я охерею. Я выжил. Молодец. Я пошел мясо добуду. Пошел. Зайца убью. Там еще собака. И сюда, тварь. 160 хп. 108, давай, мы должны вдвоем. Я напрыгиваю на нее жестко. Помогай. Ангелина, как всегда, сзади. Погнали вот туда, видишь, там мельница. На мельницу? Го, пошли. Да, что там, может хлеб? Там... Может нам хлеба дадут? Лошадь, мы должны насиловать лошадь. Ты уверен? Ну давай. Нет, бежим. Нахер она нам не нужна, Мы ее сделаем. Я шучу. Я ее сделала. Ты убил ее? Да. Да? Ладно, настоящий парень это... Где корова? На коробке? Босс корова вон там. Они пасутся. Ну, 2000 хп. А я сейчас минуточку даст, я умер. Блять! Я пробегу, не умирай. Я не умираю, все в порядке. Ты убила ее? Нет, у нее много хп, Ты чтобы... убила ее? Нет. Если у нас 4-5 уровень, мы не можем убить корову, которая 5000 хп, 2000 хп, а мы пошли с первого уровня на босса, который 10 000 хп. Без молодцы, конечно. Просто встань сзади меня, она до тебя не доберется. Да не я сейчас ее изнасилую просто тут сейчас. А что такое? Видишь, она ничего мне не делает. Я ее спокойно бью. Она спокойно бежит. Хакер? Ну. Ой, блядь, 2 минус 26. Молодец, минус 40. Молодец. Молодец, моя коровочка. Хорошо бьет. Ну вот, я уже почти. Можешь ее добить. Сколько у нее хп осталось? 12. 5. Есть, я ее убил. Молодец. Я ее убил. У меня теперь новый скин, смотри. Я теперь красивый. Ну, ёпты. Посмотрите, видишь, где бамбуки нарисованы? Бамбуки? Там ведь тигры, все такое. Да. Хочешь туда сходить? Бамбуки. Да, бежим туда, пофиг. Куда ты там полетел без меня? Стой. Куда ты пьешь воду? Плыви, хлеб, да. Плыви. Он идет, молодец. Он идет. Он Бог, он Иисус. Ты где? Я тут, я здесь. Я кручу, я старый нет. Мы 24 уровень так-то. 23. Мы просто лучшие, мы просто большие пупсики.